мабуть, час сказать вам привет. Да, слушай, я на самом деле тут глазки камере строю. Но самое время включаться, действительно, Сани но будет глазки в мрежу, в онлайн, весь... в офлайн, не имеет значения. ваш телевизор и в эту красоню. А, да, и стартап-шоу, собственно, начинаем. Чего ждем, а? Один, два, три, полетели! Знаешь, у меня есть тут такая новость, которую, скорее всего, слышу, но она тебя процентов заинтересует. Есть компания под названием Рейфи, и они создают программное обеспечение, которое позволяет методам 3D-принтера перевоплотить аудиозапись или песню в настоящую скульптуру, 3D-скульптуру. То, что реализует ее, можно сказать, в физическом состоянии. Так, ну, как, приклад можно пригадать Винамп, и вы там помните, как рыбу, вся рыбка на мониторе Она плавала, да. Ну, рыба, как хребет. Да. Как? И а, эта фигурочка она всегда наполняется. В каждой аудиозаписи она будет разная. Это такая себе, как метаморфозная некая э, э, фигура, да, перевоплощается с помощью звуков и аудиосигналов, которые звук, поступают. Я хочу его звук, да, так, а кстати, через 3D мобильное 3D. приложение, мобильный телефон и гаджет вообще э, скан скульптуры э, можно будет интерпретировать в, а в аудио обратно, то есть сделать такой совершенно обратный э, скачок. Прикольно. Ну, я сподіваюся, что наши суперзерки, наш гламур энд фэшн, наши, в общем, стартапу, будут правильно ответить и не на ответы Ой, мне кажется, ты слишком как-то высоко взял. Давайте посмотрим, что отвечали наши звезды на вопрос Уси. Что такое Уси? Уси. Что за уси? Уси. Уси, уси, уси. Уси, пуси. А, это не та песня. Послушалась пуси, думаю, боже, боже, шо це так, не соромно прям. Гуси, гуси, только уси, уси. <соценно> уси, здрасте. Что-то с боксом. Касается нашего боксера Усика. Ласкало, окулы кажут на усы. Маленькие усики. Уси. Аббревиатура. Совместно с УЗИ, однозначно. Украинский. <соценно> <соценно> сексуальный, что-то там. <соценно> уси. Нет вариантов да, дорогие господа и дабы, Уси это вап не Уси. Мало того, это вап даже не Уси Пуси. Уси это групповое селфи. И сделано оно, помните все, да, было супер какое-то масштабное. И Эллен Дедженер с голливудскими звездами на вручении Оскара сделал вот этот вот модный класс-класс. И это назвали после Уси. И Уси вы делаете также ежедневно, 100% гарантирую. Вы все еще не накопили на Apple часы? Тогда мы идем к вам. Именно такие часы предлагает нам создать японец из войлока. В них есть але... один недостаток: mm -hmm. они не водонепроницаемые. Но, тем не менее, вы можете на экранчик что угодно, собственно, ручно прикреплять. Естественно, с помощью иголочки и ниточки. Например, гудзик, перешиваете их, как вам потребно. Ну, такой себе антигаджет, совсем не прогрессивный, але и знаете, антитехнологичный. Цьому він корстується величезною популярністю, його замовляють, і можна сказати, що це успішний вже стартап. Іде X та в одному віддають тричі по 100 тисяч гривень на реалізацію найкращих стартапів. Зареєструй свій проект на Ідекс Нескафе.com'UA. Це твій шанс втілити власний стартап. Наприклад, такої тебе вот необичний стартап вже на кікстатері збирає певну суму грошей. Магічна назвав... лівітуюча лампа. Леналакс. Вона дійсно дуже цікава тим, що вона має два магніти. Між ними знаходиться спеціальна платформа, точніше таке коло, яке буде сяяти, наче, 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 наче зірка. Так, і просто-напросто вона зависає у повітрі, левітує, і це дивовижа. А знаете, вы все этот суперфильм ä, Mortal Kombat X. Ну, так, случайно, все ну, все конечно же. Раз, а знаете ли, что вы теперь так. уже сделали э, целый акапельный саундтрек на этот фильм? Представьте да. себе, американский квинтет под названием The Warp Zone. Они пародируют подобные интересные саундтреки и делают это в совершенно собственной интерпретации. И, значит, Дэвис и Шреддер, и Райан, и Фиш, и Одам надели на себя костюмы бойцов из игры, а именно Скорпиона, Саб. рейна смолка и рептилий в общем да за первых несколько дней за 5 дней в пароде артистов просмотрели больше миллиона раз действительно часто этим хочется каждый це пародия на іграшку тоб на игру mm -hmm. на у нас продевала дыже клёвая раз и гра престолик и у все тяжкие и марио то все можно подся на youtube а больше просто зараз на Крокуємо далі. У нас зараз технології. Я пропоную розглянути американську компанію Терафугі, яка анонсувала початок продажів літака автомобіля Транзішн. А -а -а. Транзішн тепер, після того, як буде виходити на ринок, може літати аж 660 кілометрів. Ого. Налітати таким чином. Нічого При цьому він може їздити по трасах, по шляхах, підніматися у повітря. І ще цікаво, що на сайті Терафагія вже приймаються попередні замовлення. Тобто вони тільки розробили, а вже замовлення збираються. Отже, ціна літака автомобіля 279 тысяч долларов. О -о. И мини-летак uh, с складными крылами может не только летать, но и поместиться в вашем гараже. Ну давайте не об этом. Сейчас, сейчас об арте, дорогие. Потому что художник научился рисовать в небе. И дел он, делает он это реально достаточно красиво. Француз Томас Ламадью работает в оригинальном жанре Sky Art. Він фотографии с небом и все это на тле богатых поверхностей, а потом самое небо. И таким образом можно действительно очень интересно посмотреть картины, но которые не только надихают, но и ставят вопросы художников, как он это чувствует. Да, художники действительно чувствуют многое. Знаете, а мы с вами также чувствуем, что совсем скоро, ровно через час, мы будем вам рассказывать еще мы более интересные все. вещи. Тоже тыся на звезду. У нас много будет солнца для вас ровно в три часа. Включайтесь к нам.